Говорят, бесконечно можно смотреть на три вещи: горящий огонь, бегущую воду и на то, как работает другой человек. Вы что это расслабились? А ну быстро за работу! Ну все, друзья, поговорим сегодня об электрокаминах. В мире современных дизайнов так не хватает атмосферы, уюта и тепла. Что делать в таком случае? Выход есть. Электрокамины. Гипермаркет Татаев предоставляет прекрасную возможность совместить средневековую романтику с современными технологиями. Если вы подумывали о камине, который будет согревать вас и ваших близких долгими вечерами и не создавать никаких хлопот по уходу, то вам нужно прийти именно в гипермаркет Татаев, потому что у нас множество современных моделей. Каждая модель уникальна и прекрасна. Поверьте, нам есть что вам предложить, и вы обязательно найдете у нас то, что нужно именно вам. Наши камины согреют не только вашу душу, но и ваш дом. Ведь это не просто элемент декора. Он дает тепло на площадь 40 квадратных метров. Для сравнения, чтобы вы понимали, это большой зал, гостиная или просто большая комната. Компания Татаев. Мы создаем атмосферу.